Қайырлы күн, құрметті әріптестер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, орталық коммуникациялар қызметі алаңына қош келдіңіздер. Бүгінгі баспасөз конференциямыздың тақырыбы Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне дайындық барысы туралы. Добрый день, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации. Добро пожаловать на площадку службы центральных коммуникаций. Тема сегодняшней пресс-конференции о ходе подготовки к международной специализированной выставке Астана Экспо 2017. Международная специализированная выставка пройдет в городе Астане с 10 июня по 10 сентября 2017 года. Ожидается более 2 миллионов посетителей, и на сегодняшний день количество стран-участниц выставки Экспо достигло запланированный показатель в 100 стран. Бұл тақырып төңірегіндегі толық ақпаратты біздің қонақтарымыз беретін болады. Қонақтарымызды таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің комиссары Жошыбаев Рәпіл Сейітханұлы. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы төраға орынбасары Шорманов Ербол Әлімқұлұлы. Венгрия ұлттық секциясының комиссары Нандор Картеси. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы халықаралық қатысушылармен жұмыс атқару департаментінің директоры Ергешбаев Нұрбек Әбдіқадырұлы. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Рәпіл Сейітханұлы, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Экспо 2017 көрмесіне халықаралық қатысушыларды тарту бойынша ақпарат беруге рұқсат етіңіздер. Ең алдымен назар салатын негізгі біздің жаңалық, бүгін Экспо 2017 көрмесіне қатысуға 100 мемлекет және 17 халықаралық ұйым өз келісімін ресми түрде растады. Келісім берген 100-ші мемлекет оңтүстік. Уважаемые коллеги, технические ошибки, мы вынуждены будем начать сначала. Хорошо. Мы работаем в прямом эфире, возможно, все. Спасибо. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, орталық коммуникациялар қызметінің алаңына қош келдіңіздер. Бүгінгі баспасөз конференциямыздың тақырыбы Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне дайындық барысы туралы. Добрый день, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации. Добро пожаловать на площадку службы центральных коммуникаций. Тема сегодняшней пресс-конференции о ходе подготовки к международной специализированной выставке Астана Экспо 2017. Международная специализированная выставка пройдет в Астане с 10 июня по 10 сентября следующего года. Ожидается более 2 миллионов посетителей. На сегодняшний день количество стран-участниц выставки Экспо 2017 достигло запланированного показателя в 100 стран. Бұл тақырып төңірегіндегі толық ақпаратты бізді қонақтарымыз беретін болады. Қонақтарымызды таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесінің комиссары Жошыбаев Рәпіл Сейітханұлы. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының төрағасының орынбасары Шорманов Ербол Әлімқұлұлы. Венгрия ұлттық секциясының комиссары Нандор Картеси. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы халықаралық қатысушылармен жұмыс атқару департаментінің директоры Ергешбаев Нұрбек Әбдіқадырұлы. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Рәпіл Сейітханұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет.
Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, Экспо 2017 көрмесіне халықаралық қатысушыларды тарту бойынша ақпарат беруге рұқсат етіңіздер. Ең алдымен назар салатын негізгі біздің жаңалық, бүгін Экспо 2017 көрмесіне қатысуға 100 мемлекет және 17 халықаралық ұйым өз келісімін ресми түрде растады. Келісім берген 100-ші мемлекет Оңтүстік Африка Республикасы. Үлкен 20-лық тобының мүшесі, Африканың ең дамыған елдерінің бірі, Экспо 2017 көрмесінде жасыл энергетика саласындағы өздерінің үздік технологияларын көрсетпек. Бастапқыда көрменің тіркеу құжаттамасында 100 мемлекетпен 10 халықаралық ұйымның қатысу жоспарланған болатын. Бүгін көрменің басталуына 9 ай қалған уақытта бұл жоспар орындалды деп айтуға болады. Уважаемые представители средств массовой информации, как вы знаете, до начала Экспо 2017 осталось 9 месяцев. Успешность проведения выставок Экспо всегда была связана с количеством стран, принимающих в них участие, и тем, что они могут показать на выставках. Изначально в регистрационном досье нашей выставки планировалось участие 100 стран и 10 международных организаций. Сегодня хочу поздравить всех нас и объявить, что мы выполнили план по привлечению международных участников. Участие в Астанинской выставке официально подтвердило 100 стран и 17 международных организаций. Вы знаете, что 99-й страной у нас была Бразилия, и сегодня Южноафриканская республика сегодня подтвердила свое участие и стала 100-й страной. Вы знаете, что она является членом Большой Двадцатки, одной из самых развитых стран африканского континента. Страна планирует показать свои разработки в сфере зеленой энергетики. На сегодняшний день ведутся переговоры по получению подтверждения участия еще ряда стран. Кампания по привлечению международных участников продлится до конца этого года. Сейчас мы ведем работу по назначению комиссаров секции и подписанию договоров участия. В течение последних 2 лет казахстанская сторона активно занималась привлечением международных участников, вела переговоры со странами-лидерами в сфере возобновляемых и альтернативных источников энергии и также с развивающими странами, приглашая их принять участие на нашей выставке и использовать нашу площадку для обмена передовыми технологиями. Мировое сообщество выражает глубокую заинтересованность к нашей выставке, и выбранная президентом Нурсултаном Абишевичем Назарбаевым тема «Энергия будущего» является актуальной в глобальном масштабе. Особо отмечаем интерес стран-лидеров в сфере зеленой энергетики. Практически все страны рейтинга Международного агентства по возобновляемым источникам энергии ИРЕНА готовы поделиться своим опытом и будут участвовать на нашей выставке Экспо 2017. Помимо ноу-хау в сфере энергетики в рамках выставки ведется подготовка проведения крупных международных мероприятий. Это саммиты Шанхайской организации сотрудничества, Организации исламского сотрудничества по науке и технологиям. Также будут проведены министерские встречи по туризму и зеленой энергетике. Помимо церемонии открытия и закрытия выставки, ежедневно будут проводиться национальные дни каждой страны с участием первых руководителей этих государств. В рамках подготовки к выставке мы тесно взаимодействуем с Бюро международных выставок. Дважды в год выступаем с отчетами о проделанной работе на заседаниях исполкома и Генеральной ассамблеи Международного бюро выставок. И 12 сентября ожидаем очередной визит с инспекцией генерального секретаря Бюро выставок Висенте Лассерталиса в Астану. В целом, дальнейшая наша работа будет сконцентрирована на взаимодействии работы с комиссарами национальных секций международных организаций, координации организационно-протокольной работы по проведению крупных международных мероприятий и визитов на высшем и высоких уровнях. Также содержательном наполнении международных павильонов. В конце своего выступления хотел бы отметить, что мы предпринимаем все меры по организации и проведению выставки на высоком уровне. Спасибо большое за внимание. Спасибо вам, Рапиль Сейтханович. Следующее слово Ербол Алимпулович, пожалуйста. Добрый день, уважаемые господа журналисты. В свою очередь, позвольте отметить, что в октябре текущего года мы планируем завершить все строительные работы международных павильонов и их техническое оснащение. Таким образом, в рамках принятых обязательств нашей страны перед Международным бюро выставок
мы будем готовы передавать все эти павильоны странам-участницам для проведения соответствующих работ по их дальнейшей инсталляции. В соответствии с утвержденными процедурами на сегодняшний день 17 стран уже подали на рассмотрение свои тематические концепции, заявки, которые нами будут очень внимательно изучены, рассмотрены, и по всем ним будут выдаваться заключения на предмет их соответствия заявленной теме выставки «Энергия будущего». Но хотелось бы особо сказать, отметить, что сегодня мы подошли уже ко второму, возможно, более важному этапу подготовки выставки. Это содержательное наполнение и техническая адаптация в международных павильонах с учетом всех существующих на сегодняшний день инженерных решений. В этой связи Астана Экспо компания, в составе нашей компании было создано техническое бюро, которое уже с сегодняшнего дня оказывает всестороннее техническое содействие всем странам-участницам и в дальнейшем будет именно отрабатывать все эти вопросы со всеми странами. Кроме того, на сегодняшний день 61 страна уже забронировали свои национальные дни. Это дни, которые будут призваны раскрывать уникальность каждой страны, ее историческое, культурное разнообразие. Поэтому, как вот было уже ранее отмечено, мы предпринимаем все необходимые усилия для того, чтобы выставка прошла на очень высоком уровне, и сегодняшние показатели являются этому лишним доказательством. Спасибо. Көп рахмет, құрметті әріптестер. Біз сұрақтар бөліміне көшеміз. Уважаемые коллеги, мы переходим к блоку вопросов. Пожалуйста, если есть вопросы. Есть ли вопросы в рамках заданной темы? Пожалуйста, Бенюс Кизет. Менің сұрағым, осы экспо көрмесіне қатысатын жаңағы мемлекеттерге павильондар дайын ба, қаншалықты дайын? Және анықтайын деген журналистерге нақты ақпарат керек болып отыр. Сіздер 100 мемлекет дедіңіздер, е? Ал міне мына стендте де кеше ғой деймін, қателеспесем 101 мемлекет деген. Одан кейін 100-ші мемлекет Украина ма, әлде Африка мемлекетіне, соны нақтылап өтсеңіздер. Үлкен рахмет сұрақтарыңызға. Айтып өткендей, құрылыс жұмыстары қазан айында бітіреді. Сондықтан халықаралық павильондарды біз мемлекеттерге тапсырамыз. Қазан айынан бастап осы мемлекеттер келіп, өздерінің құрылыс жұмыстарын бастауға мүмкіндіктері болады. Ал мемлекеттердің саны бойынша, Рабил Сатанович, өзіңіз айтып жібересіз бе? Біз ауызша бір топ ел уже бізге келісім берілді. 5 елде ауызша бізге келісімді берді, бірақ біз официальный нотаны алмағанша біз оны айта алмаймыз. Поэтому біз қазіргі кезде күтіп отырмыз ол қағаздарды. Мына мен айтқан мемлекеттердің уже қағаздары, ноталары өзі бізге келіп түсті. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрақ. Следующий вопрос, пожалуйста, коллеги. Best News. Здравствуйте. Информационное агентство Best News КЗ, Жанна Средальна. Во-первых, поздравляем вас с первым результатом, таким большим, да, 100 стран. Это здорово. И в связи с этим, Рабиль Сейтханович, можно вас спросить, скажите, пожалуйста, с какими странами еще планируется провести переговоры? И, наверное, вопрос к представителям нацкомпании. Скажите, пожалуйста, какие просьбы, какие, скажем, пожелания у потенциальных участников? То есть, что их интересует и в плане сервиса? Потому что, ну, все с собой же они не смогут привести, да? То есть, какие-то услуги, они наверняка будут обращаться за этими услугами здесь, в Астане. То есть, где наш малый и средний бизнес может подзаработать. Спасибо. Да, мы ожидаем многие страны, которые хотели бы участвовать на выставке официально, неофициально, объявили о том, что они будут участвовать. У нас эта информация есть, и мы ожидаем, конечно, вот я как до этого говорил, официального подтверждения. Это, конечно же, официальная нота, что правительство той или иной страны приняло решение об участии на нашей выставке. У нас сейчас этот процесс продолжается. Я думаю, еще около 10 стран мы получим такие ноты и подтверждения. Это, конечно, внутригосударственные процедуры, решение выделения бюджетных средств, решение по участию компаний на нашей выставке, поэтому это занимает определенное время. Поэтому мы ожидаем от этих стран, и я думаю, этот процесс, как я говорил, уже завершится в конце этого года. Позвольте ответить на ваш вопрос. Действительно, страны-участницы уже сегодня к нам обращаются по ряду вопросов. Им необходима будет поддержка в различных сферах жизни на территории нашей страны, в частности в городе Астана.
По этой причине, по практике предыдущих всех выставок в других странах, мы также формируем реестр компаний, которые будут представлены в различных сферах деятельности. В настоящий момент большинство этих компаний, которые представляют собой строительный сектор, дизайнерских услуг, других услуг, оформления. На сегодняшний день мы в этом реестре сформировали 42 компании отечественные. Все компании это фактически представители малого и среднего бизнеса, к услугам которых все страны-участницы могут обратиться не только за консультациями, то есть они могут нанять их в качестве подрядчиков для выполнения тех или иных видов работ. Но спектр этих услуг, которые мы предоставляем в адрес стран-участниц, он достаточно широкий. Хорошая, безупречная репутация, никаких налоговых задолженностей, никаких других очень непонятных историй в биографии этих компаний. Поэтому по этому принципу мы сейчас работаем. Спасибо большое за ответ. Коллеги, следующий вопрос. Пожалуйста. Корреспондент Беньюс.кз, Мирим, добрый день. У меня вопрос к господину Нандору Кортеси. Мы позиционируем Экспо как огромную возможность для стран продемонстрировать, чего страна достигла в сфере альтернативной энергетики. И нам интересно, что ваша страна представит, что уже готова представить на этой выставке. Спасибо. We don't know exactly. Мы пока не знаем точно. Мы сейчас работаем над нашим планом, и у нас различные мнения по этому поводу. И в последующие несколько недель мы уже точно определим, что мы будем представлять в нашем павильоне. Я приглашаю всех вас посетить наш венгерский павильон в Экспо 2017. Спасибо большое за вопрос, спасибо за ответ. Итак, следующий вопрос, пожалуйста. Хабар 24. Здравствуйте, Елена Шрайбер, Хабар 24. Скажите, будет приниматься специальный визовый режим для въезда в нашу страну во время проведения Экспо? Спасибо. Да, мы в этом направлении работаем. Уже, вы знаете, весь год был введен, 2016 год был введен визовый режим для 20 развитых стран. С начала 2017 года мы вводим в одностороннем порядке безвизовый режим странам ОЭСР. И это 34 страны. И увеличиваем срок пребывания в Казахстане до 30 дней. И, конечно же, это радует всех наших коллег и страны по посещению нашей выставки и, конечно, привлечение инвестиций, привлечение туристов в нашу страну. Я думаю, это будут очень хорошие такие показатели. Мы как раз ожидаем со следующего года большой поток туристов в нашу страну. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, есть ли еще вопросы в рамках заданной темы? Құрметті әріптестер, белгіленген тақырып бойынша тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ болса, біз бүгінгі баспасөз конференциямыздың жұмысын аяқтаймыз. Келгендеріңізге көп-көп рахмет, уважаемые коллеги. Мы благодарим вас за участие в данной пресс-конференции, уважаемые гости. Спасибо вам.